В прошлом году мы формировали, готовили бюджетный запад на 2016 год. По самым скромным подсчетам, без учета развития наших лечебных учреждений, без обновления парка оборудования медицинского, бюджет в нашем западе составил 83 миллиона выделены нам 61, то есть 22 миллиона у нас не хватает. К сожалению, того бюджета, который выделен, не хватает ни на обеспечение населения Ирпеня, Ирпенского региона медикаментами, расходуемыми материалами. У нас не хватает финансовых средств на ремонт медицинского оборудования, не говоря уже о приобретении нового. Нам не хватает банально денег на оплату телефонов, и мы уже сталкивались с тем, что нам периодически отключают например, телеком наши телефоны, и пациенты не могут к нам дозвониться. Нам не хватает денег на, работу, на ремонт нашего автотранспорта, который необходим для жизнедеятельности больницы, для обслуживания пациентов на дому, для работы неотложной помощи. Для того, чтобы найти возможность обеспечить нормальную работу наших медицинских учреждений, мы инициировали уже достаточно давно широкое внедрение платных услуг. И достаточно долго этот процесс длился, процесс утверждения исполкомом нового прескуранта на платные услуги. К счастью, он завершился вчера. На вчерашней сессии было принято решение, и депутаты проголосовали за и утвердили новый прескурант платных услуг. Эти платные услуги охватят все наши подразделения и учреждения, и это хоть как-то поможет больнице держаться на плаву. Сьогодні в Ірпінському центрі первинної медико-санітарної допомоги та центральній лікарні працює близько 1400 співробітників. Середня заробітна плата лікарів складає від 2,5 до 5 тисяч гривень, медсестер від 2 до 2,5, а технічного персоналу від 1,5 тисячі гривень. Тут не те, що працювати, жити не захочеться, а треба рятувати життя іншим. І доброзичлива всміхатися, і лікувати, і на ранку дмухати, щоб не кричали Ай болить. Приемлемая заработная плата врача с высшей категории ⁇ это 2000 долларов и выше. И как аналогия, такие заработные платы в ряде клиник частных медицинских в Киеве и Украине. Соответственно, заработная оплата медсестры она будет меньше, но не факт. Почему? Потому что э, по практике европейской медицины э, многие медсестры э, зарабатывают больше, чем начинающие доктора. И это правильно, это логично, это обосновано, потому что опытная медсестра она выполняет очень большой спектр э, обязанностей и несет большую ответственность. И это должно, соответственно, оплачиваться. 2016 год мне пришлось внутри больницы объявить годом работы с жалобами. Достаточно большое количество жалоб, проблем, обращений населения Ирпеня и Ирпенского региона по поводу оказания медицинской помощи. Это связано в большей части, больше 60% жалоб связано с отсутствием финансовой возможности обеспечить медикаментами, расходовыми материалами. Есть причины обращения и жалоб организационного характера есть э, и административного. Поэтому мы хотим э, улучшить процесс э, общения с пациентами. Мы хотим понять для себя э, непосредственно... Э, в каждом подразделении, какие есть проблемы, какие есть тонкие места, где есть недоработки, с тем, чтобы мы это исправили и в конечном итоге повысили качество медицинской помощи в Ирпине в Ирпинском регионе. Для этого нам нужна непосредственная связь, прямая ежеминутная с пациентом. Для этого была организована горячая линия, и с сегодняшнего дня она начала свою работу. Каждый пациент, каждый посетитель любого учреждения репиня, репинского региона может обратиться, может позвонить на эту горячую линию и изложить свой вопрос, свою проблему, свои жалобы, свое предложение по работе каждого медицинского учреждения нашего, по работе каждого нашего сотрудника. Мы берем на себя обязательство в течение суток минимум отреагировать. Мы планируем информировать население региона через различные интернет-ресурсы о работе горячей линии. То есть мы хотим выкладывать большую часть обращений, кто обратился, по какому вопросу, как мы отреагировали, что мы сделали, что мы предприняли, какие меры для того, чтобы удовлетворить наших пациентов. Я считаю, что это очень эффективный и нужный инструмент, которого ранее у нас не было, и его введение и внедрение поможет нам улучшить нашу работу.